Здесь вот было кукурузное поле, здесь текла речка, но ну, этих домов еще не было. Приехали судостроители с города Ленинграда тогда, из Николаева. Мы были из Николаева и мы начали строить вот этот вот ремонтный завод. Дальше, дальше начался порт Кто его строил? Вы строили его. Ваши родители строили, наши отцы его строили. Кто построил? сырый завод. Мы его строили, наши отцы строили, наши деды строили. Кто построил клан, наши отцы строили, наши деды строили. А кому это все принадлежит под вот этим бандитам? И мы должны поставить раз и навсегда точку над этим безобразием. Банду хей! Банду хейт! Банду хейт! Банду хейт! Банду хейт! Теперь я слышу, как есть горячие головы, которые призывают, ну вот в шляпах, знаете, этих мексиканских, вот, что давайте пойдем, что вы тут стоите, давайте захватим сейчас мэрию там, и так далее, и так далее. Это значит, что вы уподобаетесь этим бандитам? Нет. Мы граждане, утвердившие в этой стране раз и навсегда законность и порядок и мы все друг друга будем поддерживать тогда, когда сердце рвется и хочется схватить его за глотку и задушить. Мы должны остановить этот момент. Мы нормальные люди, мы прекрасно понимаем, что таким образом счастливое будущее никогда не будет. Мы не будем уподаваться никаким коммунистам, никого не будем преследовать. Только по закону. Только и теперь еще раз. Уважаемые граждане Ильичевска, все, что вы должны сделать, вы должны создать территориальную громаду города Ильичевска. Территориальная громада выбирает своих представителей. И эти представители должны каждый месяц отчитываться Ильичевцам. У вас здесь с такой, с такой, с такими заводами. У вас должны быть золотые тротуары. А вам некуда своих детей направить в садики, в школы. Поэтому контроль за властью может осуществлять и должна осуществлять только территориальная громада. Вы уже за эти годы знаете людей. За эти годы вы знаете людей, которые достойны, которые ничем никогда не были замешаны. И этих людей вы должны поставить во главу этой территориальной громады. С тем, чтобы они смогли своей волей, своим патриотизмом, своей своим характером навести в этом городе порядок. Железный порядок. Раз и навсегда. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Ну вот, а если уже вспомнили про газеты европейские,